Друзья, всем привет! Александр, канал Ластик Босфиш приветствует вас. Еду, как обычно, на Горьковское водохранилище. Так называемое наше любимое горе-море. Последние 2 года оно реально какое-то прямо горе, не знаю. Радует что-то все меньше и меньше. Но тем не менее едем, не теряя надежды. Сегодня в планах до обеда половить окуня на баланс, после обеда поискать плотву, сорогу, значит. Последнее время в этом участке до обеда вроде как неплохо поклевывает окушок. После обеда, откуда ни возьмись, появляется сорога. То ли приходит с глубины, то ли что, непонятно, шарится как сумасшедшая. В общем, решил время сегодня не терять и сделал для себя такой распорядок: до обеда окунь, после обеда сорога. Но что из этого получится, увидите сами. Надеюсь, будет интересно. И мне тоже будет интересно. Дай бог. В общем, ребят, приятного просмотра. Подписывайтесь на канал, ставьте пальчики вверх, делитесь видео. Помогайте мне маленечко с подписчиками распространить что-то как-то, в общем. Такие дела. Приятного просмотра. Ребят, ну вот я дошел наконец-то до точки. Зашел на пару мест, которые поближе, надеялся на них, но пришлось уходить дальше и припорол, короче, аж почти за 3 километра, наверное, даже побольше. Пробуем на балансик. Окушок в лунке присутствует. Смотрим, что из этого получится.
Вот как-то так, друзья. Подписывайтесь на канал. Всем пока, до новых встреч.